О, это издалека. Всем привет, друзья! С вами Алекс и канал Maxi Fish. Сегодня 8 мая. Я немножко так спрятался пониже, потому что очень сильный ветер. Вот там мои удочки. Пока 4 штучки. Сегодня будем на убийцу карася. И я ее считаю иногда, что если правильно использовать прикормку и крючки, то она и убийца карпа тоже. Шикарно она ловит рыбу. Погода никакая, клёва никакого не обещали. Разные программы смотрел, тоже иногда изучаю, потому что там обычно эти программы часто используют давление, ветер, температуру и определяют примерно, какие условия будут для рыбы. Захочет рыба кормиться или нет. Так что если хорошая программа, плюс-минус, она вам может передать примерно ситуацию на водоеме и что будет хотеть рыба в тот день. Будет хотеть кушать или нет. А так, пока не попробуешь, не поймешь. Иногда программа показывает полный ноль. Приезжаешь на водоем, если правильно сделал прикормку и выбрал место, то ты просто получаешь шикарный улов. Ну все, много болтать не будем. Я хочу сегодня и на толстолова попробовать. Но так как очень сильный ветер, буду ловить его, наверное, на дне. Вытащу поплавок и буду использовать только монтаж из спицы с 3 крючками, но уже будем ставить пенопласт, как и на наш убийца карася. Но там будет планктон, потому что на этот монтаж даже карп попадается. А мы, конечно же, будем целиться на толстолоба. А что получится, вы, конечно же, увидите. Всем приятного просмотра. Я жду рыбу. Так, сегодня будем вот такой монтаж использовать. 2 крючка, пружина и грузик 90 грамм, потому что очень сильный ветер. Но если даже ветера не было, я даже тогда бы поставил вот тоже 90 грамм. Взял пластилин вкус мед для карпа. Вот так ставим пластилинчик. Он твердый, потому что еще не так жарко на улице. Но сейчас немножко солнце будет его согревать, и он мягче станет. Вот так. Берем вот так 2 шарика пенопласта. Вот маленькие крючочки. И одеваем на них. Пенопласт желтый, тоже вкуса мед вроде бы. Так что мы будем работать одним вкусом. И что тут нужно делать? Затягиваем леску, чтобы ничего не закрутилось. И просто аккуратненько, немножко, не сильно цепляем крючки, чтобы при попадении в воду они вышли отсюда. Вот так. Немножко их цепляем. Не сильно, чтобы они не оставались на прикормке. Желательно, чтобы они выходили во время попадения в воду. Так. Затягиваем фрикцион. Сегодня очень сильный ветер, так что будет немножко шуметь. И туда одну уже поставил. Пока 4 готовлю, может и 5-я будет. Не только такой монтаж будет у меня, еще и другой. Немножко наискосок, чтобы ветер меньше мешал. Вот так кидаем, затягиваем недалеко. Метров 25. Я думаю, хватит. И ставим, конечно. Я пришел в обед, потому что с утра дождь был такой сильный. И поменялись мои планы. Я планировал 4 часа утра, а получилось 12. Вот так затянули и сигнализатор. Таким образом готовлю все удочки. О, затянулась, грузик тяжелый там. Есть. И ждем. Готовлю остальные удочки. И надеемся сегодня, что рыба будет отзываться. Вот я взял такой планктон разных вкусов. Мед и, конечно же, ваниль. Давайте попробуем с ванильки. Толстолоб любит ваниль. Вот так. Достанем один такой батончик, или как он называется, и оденем.
На крючки буду, нету маленького пенопласта, вот нету большого пенопласта, буду ставить несколько маленьких. С расчетом, что вот 2 хватит, что они поднимутся вверх. Я думаю, что поднимет этот пенопласт крючки вверх. Так, друзья, но перед тем, как бросить все это в воду, вот отсюда снимаю вот эту шайбу. Вот так снимаем. Ставим сюда кукурузную палочку, вот так. Закручиваем обратно. Находим, где его наш. Вот так закручиваем. Для чего нам нужна вот эта кукурузная палочка? Сейчас объясню. Вот так ставим. И в нее ставим крючки. Вот так, друзья. Вот так, 1 и 3. Вот так. Все. Привязываем к оснастке, к удочке и кидаем. Вот так далеко не буду кидать. Ветер слишком сильный. Ну, просто сумасшедший ветер. И не нужно далеко кидать. Глубина даже под берегом не особо не отличается, чем на середине. И рыба тут подходит. Тем более весна, рыба подходит и к берегу. Кидаем. Здесь не будет сигнализатора, просто колокольчик. Кину, вот я стал рядом с этой сценой. Надеялся, что она немножко будет как бы сдерживать ветер. Ну давайте попробуем. Недалеко кидаем. Метров 20. Вот так. Без груза, если понадобится, и груз поставим. Но в принципе груз особо не нужен. Я не буду верхушку сильно поднимать. Шнур у меня тут здесь тоненький. Так что я надеюсь, что все будет нормально. Еще затягиваем, чтобы не пошло на соседние удочки. Смотрим, что все ровно было. Я думал, что еще один поплавочек сделаю. И вот со сцены буду ловить там, где нету волн. Буду там стоять и пробовать что-то ловить вблизи сцены. Давайте я сделаю поплавочек, а эти пусть стоят. Так, я сделал оснастку. Немножко тут кукурузы набросал. Вот прямо тут будем ловить. Немножко будем кидать. Вот вблизи прям. Как можно ближе. Вот 2 ладошки. И также на крючок будем ставить такую же кукурузу. У меня поплавочек тут самодельный. Спасибо Михаю, он много таких мне поплавков подарил. Я потом покажу как-то в видео, сколько у меня вот таких поплавков. Грузик где-то 15 грамм, потому что ветрено. Крючочек 7 номера от Golden Catch. И вот так одну кукурузину цепляем. Вот так цепляем, и все. Пока одну. Сейчас глубину будем мерить. Поплавочек нормально стоит, только верхушка видна. Вот там видно. Эти тяжелые поплавки, большинство у меня таких. Сейчас будем мерить глубину. Вот так. И будем смотреть. Еще. Хорошая тут глубина. Уже 1,5 метра как минимум. Еще поднимем, пока не поймем, что мы на дне. Вот 2 метра уже, ё-моё. Все, большая, 1,5, где-то 1,5 метр 80, что-то в этом вроде. Все шикарно. И кидаем, смотрим. Все, бомба. Приподнят немножко поплавок, значит все на дне. Вот так. Поставим ее сюда. И будем следить. Посмотрим, что получится. А вдруг отсюда будет лучше ловиться рыба. Потому что будем точно кидать.
Вот косят траву, много травы сюда набросали. Я думаю, что и амур подойдет. Как раз вот эта сцена держит, здесь ветер придерживает его. И вся трава остается вблизи этой сцены. Посмотрим. Нужно подсаку, конечно, принести сюда поближе. Если там клюнет, мы побежим туда с ней. Давайте. Ждем. Ветер, конечно, бомбой. Запипикало пару раз. Непонятно, от ветра, наверное. Шумит слишком сильно. Нужно зафиксировать вот эту бусинку вот так. И она держит свингер, чтобы не двигался. Не хочет рыбка. Не хочет. Тишина пока и на планктон, и на кукурузу. Везде тишина, но ветер. Понятно, что так пикает. Ветер вроде бы всегда так дул сильно, а тут появились какие-то пики. Может, там рыба начала крутиться. Ребята, на поплавок пригласил меня сосед посидеть за столом, покушать, а тот поплавок ушел. Только перезапрос сделал. Кто-то там сел. Кто-то есть там. На кукурузу. Вкус мед. Вот такой карпик. Небольшой карпик. Поплавок большой, издалека его видно. Так, дружок, давай, чтобы я без подсака. Попробуй. Уйдешь, уйдешь. Нет, нет. Вот такой карпик, друзья. Карпуша, да. Небольшой, но мы будем в садок его ставить. И в конце посмотрим, что получится. Вот так, на один крючок сбоку. Крючок 7-го номера. Зацепился. Вот такой тоненький. Я там закормил с моста, ну это со сцены. А потом решил с берега кидать, потому что там ветрено. И решил удочку поставить рядом. До этого у меня скушали с крючка. Я не понимал, что это было, может случайно, но только вот забросил и пошел вот к соседям. Немножко там пригласили они за столом меня, тоже подписчик мой. Вот такой карпуш. Все, давайте его в садок. И заряжаем дальше. Буду сегодня только с одной камеры снимать, потому что, ну это капец, что творится. Конечно же. Вот нашел поплавочек. Там еще один стоит, кто-то потерял. Давайте его в садок. А в конце выпустим. Я сегодня рыбу не хочу взять. А может хорошего карпика, если попадется, можно. Или отдам соседям, если они захотят рыбки. А ну-ка. Вот так. Пусть тут стоит под берегом. По-любому ветер будет уносить эту штуку. А рыба тяжелая. Будет в воде все равно стоять. Давайте перезабрасывать. Вот такой грузик. Тяжелый, не знаю, 15 или даже 20 грамм весит. Скользящий, 2 стопора. Вот так я поставил кукурузу. Вот так одну. И все. И только перезабросил. Пока сидел там, смотрю, не видно поплавка. Он же большой. Его легко видеть издалека. И вот отсюда кидаю в то место, где я кормил. Вот так. Он тяжелый, хорошо летит. Ну, как я говорил, приходится тяжелые груза использовать из-за ветра. Вот так поставил стоечку, потому что в прошлый раз чуть не утащил спиннинг. Вот так она будет упираться. И фрикцион, конечно, расслабляем. Пусть уходит. Сейчас я перекушу там у своих соседей. Буду следить издалека, его видно. У меня есть и другие поплавки, но я их забыл в машине. И будем смотреть. Его очень хорошо видно. Поэтому я думал, или он на бок встал из-за ветра, или его утащили.
А если сейчас рыба будет клевать, я прямо со сцены там встану и буду бомбить его по черному. Наверное, сейчас и пружины попробую бросить недалеко. Вот примерно где поплавочек. И с помощью рогатки немножко там буду кормить то место. Поклевка, друзья, на поплавок уходит. Уходит, на бок поставила. Хорошо уходил в сторону. Так. На бок поставила. Но остановился пока что. Увидел. Надо сидеть рядом, все. Блин, ветер дует, даже не знаю, как ее защитить. Как. Сейчас с понтона буду ловить там прям. Вот так поставлю. Вот сюда кидать будем. Вот сюда кидать будем, немножко дальше. Вот сюда. Не цепляйся. Он здесь крутится. Давайте еще дальше. Я там кормил. Вот так. Но ветер, конечно, жестко. Я тут кормил, он будет тут крутиться. Я надеюсь, что сильно в камеру шуметь не будет. Как-то ее защитить, даже не знаю. Остальные молчат. Сейчас я их потяну вот примерно в одну линию. Отсюда буду кормить рогаткой. Давай. Ну ветер капец. Давайте эту подсаку в сторону, чтобы она в кадр не попала. Но только перезабросил. Пошел дальше туда. И поклевка тут. Сейчас нужно еще докормить. Докормить нужно. И можно отсюда его достать просто как... О, клюет, друзья, смотрите, подняла. Тащит, смотрите. Тащит. Мимо. Кидаем обратно. Видели, клевала? Клевала, ребята. Кукуруза большая, не может глотать. Давай туда покрупнее там. Давай. Не, нужно кукурузу быстро сюда. Но пока так будем ловить. Будем докармливать немножко. Вот так. Сюда. И поближе. Все. Так, перезабросил так все в одну линию, немножко дальше этой сцены, метров 2. И теперь будем вот сюда немножко закармливать так немножко, чтобы рыба была в поиске. И вот туда поближе. Вот так немного. По чуть-чуть постепенно будем добавлять. Все. Давайте возьмем немножко кукурузы туда для поплавка. Вот он тут стоит. Сейчас буду перезабрасывать его немножко дальше. Слишком он сюда подтянулся из-за ветра. О, это издалека. Мимо. Вот это была на середину кинута. Мимо. Ха, сразу когда я камеру включил, как это удачно. Видели? Сход. Это было очень далеко. Кинуто прямо на середину. Я решил и там попробовать. И поклевка на середине. Надо еще раз сюда бросить. Видите, работает наш пластилин. Смотрите, как цветочек открылся. Ну да, вот. Были пупапчики тут. Холостая. Крючки маленькие, наверное, стоило было поставить побольше. Вот 7-й номер, как на поповке. Вот это будем снимать. Потому что она уже с водой перемешалась и не будет нормально стоять на крючках. Нужно следить и за поплавком, а то может он в любой момент уйти
Видите, какая быстрая поклевка. Но не подсекся. Но бывает так. Бывает и такое. Берем 2 попапчика. Осторожно, ветер, чтобы не стырил их. Вот так за резинку. Вот так один. И второй. Также за резинку. И сюда. Чтобы они при забросе не запутались. Вот так. И в бой. Кинул, насколько было возможно. Вот так. Ну, очень далеко, конечно. Метров 70-80. Это так. Чтобы попробовать. И вот первая поклевка, ё-моё. Ну как, вторая уже. Была еще одна вблизи, но это конкретная такая. Ну сразу сход. Ну да, ветер не успокаивается. А там женщина рыбачит, видите? Мой подписчик с женой. Прикольно. Каждый рыбак мечтает о такой жене. Кстати, моя тоже любит. Но маленькие дети пока не получается. Думали сегодня вместе, но когда увидели, какая погода, отказались от такой идеи. На планктон толстолоб взял, только что клюнул, не успел камеру включить. Толстолобик взял. Прямо видел, на поверхность поднялся сразу. Вот. Еще не перезабрасывал. Это толстолоб 100%. Ух ты, что творит. Давайте подпустим его немножко. Иди, дружок. Да, толстолобик. Толстолоб со дна, видите? Хороший кит-двушка где-то. Взялся, планктон еще целый. Холодная вода, конечно. Давайте возьмем подсаку. Ой, там запищало. Давай, дружок. Стой. Ну такой борзый, а? Мощный. Давай, давай, иди сюда. Стой. Чувак, ты пришел уже, все. Зацепился там крючком за подсаку. Давайте его туда на траву. Клюнул все-таки. Толстолоб, да, на планктон. Планктон. Вот за нижнюю губу. Я же говорил, большой крючок это только на руку нам. Вот такой короткий, но красивый толстолобик. Давайте вот туда. В саду, главное, не брыкайся сейчас, чтобы он на камни не упал. Красавчик. Ну, 1,5 есть. Точно. Пошел. Быстрая поклевка. Там нету свингера, там просто колокольчик. Видите, без груза сработал. Планктон тает медленно. Вот так. Планктон еще хороший. Смотрите. Скоро он не растает. Все закрутилось, конечно, после поклевки. Но сейчас мы распутаем. Видите, уже он меньше намного стал. Вот так. Кукурузу. Второй. И третий, конечно же. И стараемся кидать туда же. Метров 30 от берега. Потому что ветер. Вот.
Так даже 40 получилось. Ничего страшного. Поклевочка, друзья. О, клин. Есть. Есть. Поклевочка есть. Что-то есть. О, толстолоб, что ли, опять? Толстолоб, ё-моё, опять, кажется. А уже ушел. Толстолоб был. Хороший толстолоб. Вот такую ложку я вчера вам показывал. Взял толстолоб на этот пенопласт. Капец. Все на месте. Ставим обратно. Ну, сошел. Крючки маленькие. Не рассчитаны на толстолоба. От ветра шумит. Давай. Сюда. Толстолоб был, ё-моё. Я же говорил вчера. Что будет, может брать толстолоб вот на эту оснастку. Ну, на пластилин. Толстолом на пластилин, он хорошо пылит, как раз то, что нужно толстолом. Вот здесь. Очень близко он взял. Ну, на 3 метра дальше, чем наш поплавок. Поклевочка, друзья. Есть. Есть. Опять же, на эту же удочку кто-то взял. Неужели опять толстолоб? Поклевочка не поднимается, значит карп. Или опять лобата, ё-моё. Да, лобата, ё-моё. Короче, толстолоб любит пластилин. А, прыгнул и вышел. Ушел. Гад. Прыгнул и ушел с подсаки. Гад такой, а? Смотрите, все на месте, ничего не добавляем. Ну, ничего страшного. Я всю рыбу отпущу в конце. Так что просто будем получать удовольствие. Вы его видели. Такой же где-то под двушку. Вот тот, что сошел ранее, под трешкой был. Вблизи берега, блядь, толстолоб. Прыгнул. Подсака маленькая, нужна большая подсака. Ну, я решил эту взять. Ту большую оставил дома. Пластилин долго держит. Вообще не нужно беспокоиться. Я специально решил показать вам вот такой вид рыбалки. Для тех, кто не хотят много тратиться. А то писали мне: о, это что ты делаешь, это дорого. Ребята, вот есть и подешевле рыбалки. Используйте пружину. Да можно и на флет. Можно и на флет ставить вот этот пластилин. Без пеллетса, без ничего. Уже каждый выбирает для себя. По-спортивному или так по-простому использовать монтажи с пластилином и пенопласт вместо попапчиков. И вам решать. Рыба и на то клюет. Что-то поплавочек там зашевелился. Вроде бы дернула пару раз. Так вниз. Я там кормлю понемножку, жду, пока вот рыба как-то зашла быстро в какой-то момент. И больше ее там нет. Кидаю и кукурузу понемножку регулярно. Надеемся, что под вечер и поплавочек принесет нам интересные поклевки. Но пока что толстолоб кормится. Карп особо не хочет. А, пошел поплавочек. Я вытащил другую удочку поменять там, посмотреть, что. А тут поплавочек пошел. Под понтон, ё-моё. Давай, выходи из понтона. О. Давай, он уходит под понтон, идет. Этот под сцену эту. Давай. Иди сюда. Видите, кукуруза работает. Берем подсаку. Давай, иди сюда, друг. Иди сюда. Карпуша хорошенький такой.
Филон такой круглый, интересный. Взял кукурузу все-таки. Вот они близко находятся. Есть. Есть. Туда на траву. Туда на траву. Он сначала клюнул. Я же говорил, потом братик его подойдет. И подошел. Смотрите, кругляш такой. На кукурузу. За нижнюю губу как будто тут у нас бойлик был. Они. И сразу под эту сцену утянул. Ну хорошо, что там круглые эти ножки. Что, друг? Вот такой красавчик. Круглый. Короткий, круглый такой, интересный. Давайте его туда. Давайте его туда. На место. Есть. Опа. Поклевочка, друзья. И опять холостая. Ё-моё. Это с середины. Тоже на пружину с пластилина. Вторая холостая на них. Блин. Вторая холостая. Это прямо на середину для пробы. Я так кину. Специально одну. Ох и ветер. Так, цепляем понемножку так. Поводочек достаем. Вот так. И цепляем. Груз тяжелый. 90 грамм. Ветер вообще не проблема. Вообще не проблема. Давайте эту тоже. Прямо в одну линию. С поплавком почти. Под самый берег. Рыба что-то тут чаще шумит. Так, середина заработала опять. Есть рыба. Середина, не успел. Как раз занимался удочкой с планктоном. О! О! Это далеко, придется немножко поработать. Придется немножко поработать. Крючки небольшие. Ух ты, как борется. Или там толстолоб опять. Слишком он сильно шевелит головой. Ух ты. Какой борзый. Рыба на середине, ё-моё. Сейчас буду бросать еще что-то там. Хоть еще одну удочку, чтобы были две там. Как же трясет головой. Или это амур? Давай. Не хочет сдвинуться. Тяжелый. Не крупный вроде бы как, но упертый. Только закинул планктон. Решил с этой стороны, он мешает там мне поплавку. Давай. Вроде бы идет к берегу. Так, ветер мешает, конечно. Давай. Иди сюда, дружок. Начинает к вечеру рыба опять клевать. Это уже проверенная тактика тут. Днем особо и не стоит его ждать. Не поднимается ему. Идет влево идет. Не иди влево. Не иди влево. Не иди влево, давай обратно. На другие удочки пошел. О, не иди влево, ё-моё. Под удочки пошел, под удочки пошел. Смотри, что он тут творит, а? Давай, выходи обратно. Не цепляй мне удочки.
Даже не видел еще. Он под берегом, но я его не видел еще. Вот шнур. Карпуша небольшой. Или хороший все-таки. Хорошенький. А нет, килушный, но такой борзый. Капец. Такой борзый. Вот и наша пружина, видите? Работает. Хороший такой. Хороший. Есть. Есть. На траву. Вот такой карпуша на нашу пружину. Смотрите, как взял. Нормально стоял. И как раз на этот новый крючок, который я поставил. Удивляют меня вот эти крючки. Нашел в этом магазине. Ссылка в описании. Вот такие дешевые, но вообще мощные. Не разгибаются, ничего. Форма вот такая интересная. И толстолоба взял. Сейчас карпа. Вот пружина. Просто бомба. Вот такой карпуша. Чуть больше килограмма. Красавчик такой. Красавчик. Давай туда его. К друзьям. Вот кто на середине гуляет. Карп видно. Днем он на середине. А вечером выходит, ну, на кормежку ближе к берегу. Ну что, давайте немножко отсюда уберем этот пластилин. И давайте другой. Вот это классная вещь. Легко и просто для тех, кто хотел за небольшие деньги порыбачить. Все стоит дешево. Крючки, пружины сами делаете. Есть и готовые, конечно, но там больше крючков, чем я люблю. Есть по 3 пружины, то, что я не люблю. Но я не говорю, что они не будут работать. Просто я люблю на одну пружину. Зацепился там за крышку забора. И вот так. Ставим все красиво. Поводки, видите, короткие, чтобы карп, когда подойдет вблизи нашей прикормки, возьмет. И опять же вот эти пупапчики. Блин, я в этом магазине нашел их. Просто классный. С резинками только взял. И туда насадил вот так. Оба. Просто и эффективно. Они имеют запах, конечно. Вот крючки, видите, крючок побольше поставил, уже лучше. Нужно и второй поменять. Он хороший, но, видно, маленький слишком. Приходится медленно вываживать, чтобы не упустить рыбу. И также цепляем. И второй крючок. Все. Берем и в бой. За следующим. Туда же на середину. Сейчас и вторую также туда кину. Так, фрикцион затягиваем. И туда на середину. О, туда летит как пуля. Из-за тяжелого груза даже при таком ветре все нормально ложится. Не то что на последней рыбалке с флетами. Ну, маленькие флеты. Приходилось, конечно, страдать из-за ветра там. И ветер был немножко меньше, чем сегодня. Но по-любому их уносило в сторону, не мог попадать ровно перед собой. Все, давайте я и вторую также перезаброшу. И будем ждать рыбу там на середине. Клевочка, друзья. Опять на ложку. Кто-то есть. Но не крупный. Клевочка. По этим камням немножко. А не, ушел. Ушел-га. Ставим сюда. Вот так. И вот так. Ну, вообще ложка классная. Увидел в этом магазине, давно хотел пробовать. И взял себе одну.
Вот сюда близко очень кидаю. Рыба тут держится. И тут, и там есть. Все, ждем. Включил камеру. Решил поставить удочку, и поклевка на поплавок. Смотри. И кто-то там не маленький, или мне кажется. Нет, там хороший какой-то. Смотри, какую волну поднял. Не хочет с места сдвинуться. А не, небольшой, он зацепился за что-то там. Я же говорю, только поставил удочку, получилось немножко дернуть кукурузу. И видно, он увидел ее. Вот и там пикнул. Давай, дружок. Это не крупный, но долгожданный. Килушка тоже где-то. Смотрите, что творит. И сюда. Да, хороший такой килушка. Не малыш. Давайте его туда, на траву. Надо быстро работать. Сейчас пойду с удочкой туда, попробуй, как на кивок его дразнить. Стой, желтый такой. Он взял за нижнюю губу, как положено. Никуда бы он не ушел отсюда. Стой, стой, стой. По-любому всех отпущу потом. Давай. Ну, зацепился конкретно, чувак. Есть. Такие килушки. Стандарты мы. А, оторвал, хороший был. Туда. Ну что, давайте выпустим эту рыбу, потому что я хочу, чтобы мой садок высох. Так что нужно достать эту рыбу отсюда, показать вам, что сегодня получилось. Несмотря, что я толстолоб выпустил, один прямо из подсака выпрыгнул под двушку, и другой был где-то под трешкой точно, или если не 3, хороший был, но не получилось. Здесь, я как понял, есть толстолобы и за десятку. Это не редкость тут. Давайте так аккуратно. Давайте туда. Ой, тяжелый. Давайте туда на туда. И по одному будем выпускать, потому что здесь камни, они ударятся головой сейчас об камни, и ничего из них не останется. Ну что, давайте их отсюда достанем. Вот толстолобик, где-то двушка. Вот карпик, кило стопудово. Вот один помельче, грамм 700-600. Еще один вот такой, кило 100. И еще один, тоже кило 100%. Вот столько, 5 рыб получилось поймать. Стоп, стоп. Вот так, друзья. Вот такие классные карпуши. И толстолобик. Если бы еще поймал ту, ну, те два толстолоба, если не убежали бы, было еще больше. Там один из них был в 2 раза больше, чем этот. Плюс много поклевок. Но холостые. Рот большой карпа. Нужно ставить крючки побольше. Все. Давайте сначала толстолоб, он самый нежный, чтобы он не погиб. Давайте его выпустим. И по одному будем выпускать. Стой, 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 скользкий. Сейчас. Давай, дружок, уходи. Ух ты, что ты делаешь? Давай, уходи. Ух ты, как прыгнул. Красиво. Все. По одному и выпускаем. Ну что, решил так по-быстрому с ведерка взял, чтобы сильно не играться с ними. И вот так, самого маленького отпускаем. Иди, друг. И вот тут килушки, кило с чем?
Пачка другого дружка тоже хороший. Давай, иди. И третьего. Ай, давай, иди. Пошли. Молодца. Вот так. Если еще что-то попадется, сразу выпустим. Нужно садок поставить, чтобы он высох. И потом вот эту нужно быть потом. Все, ждем. Все, друзья, хватит удочки еще в воде, но я решил их собрать, потому что солнце уже не видно. Думал, что будет вечерний клев, но ни одного тычка, даже поплавочек не двигается, ничего. Вроде бы несколько раз так появлялись по одному карпику, не знаю, ну какая-то рыба появлялась на поверхности, но не очень много, не как на прошлых рыбалках. Не хочет, говорит, вот с охранником разговаривал, говорит, 4 дня назад очень много рыбы поймали все рыбаки, очень активный был карп, взяли по 7, по 8, по 10 штук, короче, все ловили. Но меня тогда не было тут. Сегодня по-любому я вышел из нуля. Получилось нормально поймать. 5 рыб за полдня. Я думаю, вполне шикарно. Несмотря, что я был и на других рыбалках. А это одна из самых лучших. Ну, ветер только мешал. Надеюсь, что не мешал он слишком. Ну, не дул слишком в микрофон. И звук будет нормальный. Если бы я еще тех двух толстолов бы взял, один, который выпрыгнул прямо из пасаки, а второй, ну, 3 килограмма точно имел. Поднял только на поверхность, дотянул немножко до берега, увидел его и ушел. Но было очень много поклевок. Я думаю, что нужно менять крючки. Рыба уже становится активной, нужно крючки ставить покрупнее. Маленькие крючки хорошо по ранней весне, но сейчас уже вот скоро середина мая. Уже пора переходить на крючки немножко, ну, на более крупные крючки. Все, много болтать не буду, и в конце устал, конечно. Ветер это очень сильно мешал, замерз, несмотря что думал, что будет 15 градусов, оказалось, что ветер 17 метров в секунду, это не совсем приятно. Все, желаю вам много здоровья, ни хвоста вам чешуи, увидимся на новых рыбалках. Всем пока.